Привет, друзья! В этом видео я хочу вам рассказать о своей очередной покупке в интернет-магазине Розетка. На этот раз я купил себе секатор с краповым механизмом. В одном из своих предыдущих видео я рассказывал о том, что сломал секатор. Я даже могу показать вот сломанный нож. Секатор немножко другой фирмы, чем это. Но это сути не меняет. Не могу сказать, вернее не скажу, что секатор плохой. Просто во время использования я решил перекусить слишком толстую ветку и поэтому его сломал. Поэтому я хочу вам посоветовать не ставить эксперименты. Если здесь производитель и пишет до 30 мм толщину ветки можно срезать, то я бы толще чем 20 не пытался. Может он и нормально это переживет, такую операцию, а может и сломается. Ну а я решил изначально я планировал купить вот такой нож, а потом посмотрел стоимость ножа, половина стоимости секатора, решил купить новый секатор. Так, вот так, как вы видите, так он запечатан. Как я уже, наверное, сказал, это бюджетная модель, есть подороже. Ну, я решил рискнуть и взял подешевле. Так, давайте проверим, как он работает. Так, вот здесь стоит защелка, ее отодвигаете, и он на пружинке вот так расходится. Так, нож острый. Есть, конечно, некоторые недостатки, об этом пишут в отзывах. Пишут, что нож немного врезается вот эту часть, к тому же тяжело к таким мелким веткам подойти, потому что здесь все-таки вот здесь есть ступенька, и к мелким веткам достать очень тяжело, когда идет речь об резке на кольцо. Вот эта полка, она немного мешает. Ну и давайте я вот немного заготовил вот веточки розы. Да, еще что я вам хочу порекомендовать: во время обрезки толстых веток старайтесь, чтобы ветка находилась где-то вот здесь, то есть не в начале лезвия, а в конце. Так будет меньшая нагрузка на лезвие. Ну и давайте посмотрим, как он. Видите, даже за один срез очень легко, я вам скажу. Ветки розы, они такие уже одревесневшие, и поэтому обычным секатором тяжело их срезать, особенно женщинам, у кого слабая рука. А этим секатором это делать даже, я бы сказал, приятно. Вот есть еще у меня такая веточка, это с персика, наверное. Вот смотрите, раз. Если не получается с одного раза, можно раз и второй нажатие, тогда наверняка. Ну, не буду я экспериментировать и использовать более толстые ветки, пока, если вдруг понадобится, тогда. Ну, что я могу сказать? Магазин Розетка меня в очередной раз обрадовал. Товар качественный. Ну, оптимальная цена, оптимальное качество. Хотите более качественный, там есть более дорогой товар. Если брать во внимание секаторы, то там секаторов выбор очень большой. И с краповым механизмом, и без него. Ну, спасибо за просмотр. Ставьте лайк. Надеюсь, мой обзор такой небольшой был вам полезен. Всем доброго, хорошего урожая, хороших покупок.